хочу рассказать сказку про веселого язычка. Мы с вами уже с ним знакомились, да? А теперь посмотрим, какие же дальше с ним произошли интересные истории. Саша, опусти ножки, пожалуйста. Сядь хорошо. Жил-был маленький язычок. У него были друзья – лягушка и слоник. Давайте и мы сейчас с вами будем превращаться то в лягушку, то в слона. Раз – лягушка на опушке. Улыбнулись. Угу. Какие лягушки у нас замечательные. Два – большой и добрый слон. Вытянули хоботок. Вот какие у нас хоботки у слоника. Длинные-длинные. Ежедневно на опушке, посадив ее в кадушку, как под душем ту лягушку, улыбнулись, поливал из шланга слон. Показали слоника. Такой слоник у нас. Вот молодцы, умнички. Замечательный слоник получился и лягушка. Понравилось вам играть? Да. Еще раз сыграем? Давайте еще разочек. Раз лягушка с толстым брюшком. Вот мы улыбнулись. Угу. Два большой и добрый слон. Ежедневно на опушке, посадив ее в кадушку, как под душем ту лягушку, показали все лягушку, растянули губки, сильно-сильно растянули губки. Поливал из шланга слон, показали слона, вытянули хоботок вперед. Матюша. Делаем слоника, показываем. Вот, молодцы. Лерочка, сядь красиво. Молодцы, умнички. И давайте еще разок. Раз лягушка. Показали лягушку. Лера, говоря. С толстым брюшком. Два большой и добрый слон. Показали слона. Ежедневно на опушке, посадив ее в кадушку, как под душем ту лягушку, Варя, сядь хорошо, поливал из шланга слон. Показали слоника. Вот какой длинный хоботок. Молодцы, умнички.